Я с тобой одной философии, одних убеждений. И слушай, пришла пора разрушить в человечестве самую идею о Боге. Вот с чего надо начинать. А раз человечество отречется от Бога, то человек сам возвеличится духом титанической гордости, и явится человека-бог. И уж, конечно, в этом новом чине человек с легким сердцем перескочит всякую нравственную преграду. Для Бога не существует закона. Все ему будет дозволено. Все и шабаш! Оставь меня! Оставь! Ты стучишь в мою мозгу, как ужасный кошмар! Это не я стучу, это стучит твой брат.